Комикс «Крипипаста. Приключения с Джеффом-убийцей». Глава 3. Ночной сталкер. Смеющийся Джек, если ты не отвалишь через секунду, я клянусь, что тебе... Ребята, темный урожай реален! Пугало ожило и двигается! Оно попало сюда! Смеющийся Джек, помоги! Вытаскивай свое оружие! Мы должны убить его, прежде чем он вызовет своих приятелей! Милостивый господин, пожалуйста, позвольте мне объяснить! Никто не смеет угрожать Джеку, когда я рядом! Неужели этот ублюдок? Я отправлю его полетать через пару секунд! Тебе придется иметь дело и со мной, нарушитель! И со мной! Вот чудаки! Я просто хотел спросить, что вы делаете в моем доме, милостивый господин? Притормози! В твоем доме? Да, я живу здесь с самого рождения. Мы сожалеем, что ворвались в твой дом. Мы не знали? Да, извини, чувак, действительно. Да без проблем. Я думаю, если вы не представляете опасности для меня и не крадете мою добычу, я не против вас на своей территории. Что ж, если мы останемся здесь, вы должны нас всех знать. Я Пак, а это мой брат Барсик. Йоу! Ну, рад познакомиться с тобой. А вот остальная часть нашей толпы. Этот чувак, который испугался тебя, это Джефф. Рядом с ним его приятель, смеющийся Джек. Там вы можете увидеть Бена, утопленника, и еще одного Джека. Безглазого Джека. Двое в углу, маски и худи. Конечно, есть еще Смайлдог, который сейчас на охоте. Зажги свечи, Джефф. Для него слишком темно, чтобы рассмотреть нас лучше. А это милая леди, оборотень Мехиген. Очень приятно встретиться с вами, мэм. Мне нравится, как он смотрит на меня. Он милый. Мне нравится, как она смотрит на меня. Она милая. Ну, в общем, думаю, я не против, чтобы вы, ребята, оставались здесь на ночь. Или на две. Не стесняйтесь, продолжайте отдыхать. Брайан, я пойду прогуляюсь. Мне нужен свежий воздух, иначе я не смогу снова заснуть. Конечно, просто не уходи слишком надолго и не потеряйся. Так шли минуты, и Маски шел один по лесу. Но он даже не подозревал, что за ним наблюдали пара голодных, безумных глаз. Он чувствовал, что что-то не так. Ребят? Ребят, это вы? Смеющийся Джек, ты опять планируешь еще одну шалость? Откажись от этого, парень. Ха-ха-ха, очень смешно, парни. Время приступать, стих, страх, открой глаза. Мир теней отворил ворота. Кто здесь скрывается во тьме? Оплетают разом паутиной огненной. По пятам, чуешь, гуляет сердце.